Настик. И сегодня в этом видео мы будем делать распаковочку. Распаковка очень, -очень крутая, классная и просто опупительная. Давайте-ка мы с вами зараз да, вы это распакуем вот эту вот сумочку, которую мне подарили от Dior. Да, в Dior вышла новая обновляшечка. Об Ребята, сважайте заби голос. Я заболела просто. Богатый Видео будет короткое А тут куча всяких прикольных А мне не будет Я наверное забыла Ребят Деньги Серьезно Тысяча долларов И испанские Испанские Итальянские Нет, видите, ребят Ой, например, перша такая. Ось только другая. Да, Третья. И вот таких пару штучек. Да, ребята, я просто в шоке. И, конечно, карточка с визиткой. Да правильно взять зироси. Так, продолжаем. Продолжаем, хорошо. Надо собрать ранетки. Можем их назад. Открываем вот эту пампушечку. Закрываем. Закрываем. нафиг. Следующее это. Это здесь карточка. Карточка с самой Аталии. Я же роняюсь сразу. Ладно. Дальше. Вот такие вот места для тила. Пахне, кстати, прикольно. Друге опять же, коробочка, тільки тут Ви чули. Дивіться. Ой, давайте. Спочатку дивіться, на це. На це. Я, конечно, все ожидала. Ну тільки не таке. Що? Кулон Это мне подарила. Все, моя альпешка. Моя альпешка подарила. Водица и кулон. Я дуже рада. Я, я дуже рада. Я. Это еще один крем от BB7. Такой вот крутой. Бль... Ой. Блеск от Луи Витон! Да, ребят, уже был блеск от Луи Витон выходит. Если вы достали, то артикул оставила в описании. Да, ребят, вот такой вот блеск. Вот такой вот блеск. Красивый. Так, что там еще? здесь еще одна вещь последняя. Это, кстати, это крем для рук. Какой-то странный. А, ребят, забыла сказать, ставьте лайки и подписывайтесь. Меня, пожалуйста. А в тг канале оставлю в ссылке профиля. Там вы будете проверзать більшість. всього. духи! Oh, Dior! Oh, Dior, кстати, нова. Я просто не можу. Я просто не можу. И сама сумка одер. И звичайно же. Це просто, блин, це отаке ось голубе плаття. А нет, это даже топик. Да. Отакий такий який топік. Чесне слово. Ой-ой-ой. Ось ой, якийсь ой, ой. топік голубий. Він кстати, чуть-чуть з бльосточками. На екрані видно. І такий крутий топік. І плюшевий мішка. А на цьому все. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь опять і в мій тег-канал. там ви будете знати про мене, до уваги. Пока!